Ну, как говорится, серия плей-офф – это очень большая лотерея. И мы серьезно готовились к этому матчу. Может, где-то есть у нас перенастрой. Было огромное желание одержать победу и не ехать уже за пятой игрой домой к себе. Поэтому, может, где-то чуть-чуть перегорели. Плюс конец сезона, все-таки усталость накопилась какая-то. И чуть-чуть не, до... не наш сегодня день, можно сказать. Они сегодня забили свои броски уверенно. Мы много промазались под кольца, дали им много вторых шансов добить мяч. Ну и поэтому так получилось. Мы, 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 мы не расстраиваемся, у нас дома преимущество на этой площадки, так что последний игра будет, я думаю, не менее интересно, и у нас все шансы есть в плюте Поздравляю соперника, они сегодня заслуженно победили. В любом виде спорта э, выигрывает команда, проигрывает тренер. Проиграли сегодня, я проиграл. А Где-то, наверное, не почувствовал, что вторая пятерка сегодня не готова играть. А концовка второй четверти и психологическое преимущество было подорвано именно тогда безобразная по качеству игры, что первая, что третья четверть, в первую очередь безобразная по нападению, выбила еще дополнительные скалеи. И в конце сегодня шансов я не видел. То есть мы проигрывали все. Мы проиграли катастрофический подбор. В первую очередь проиграли свой подбор. Мы столкнулись с тем, что у Тихонова травма, и он попробовал, но не получилось. Сегодня опять не справились с Мишей Анисимовым, и в краске нас сегодня затоптали. Мы очень много проиграли э, с подбором на своем щите, то есть дали вторых шансов. 14 это для, игры, для одной игры это колоссально много. Э, вроде бы и неплохо у нас получалось э, зонный прессинг, когда мы во второй четверти отыграли Гандикап 12-13 очков. И э, той же монеты хотели отплатить э, в третьей четверти, но... Вся проблема в том, что сегодня с организацией нападения у нас были колоссальные проблемы. Просто колоссальные. Неподготовленная атака, 5 очков за четверть. Опять же, как только неподготовленная атака проходит, сразу получаем легкие очки. Вот эти легкие очки и привели к тому, что в конце не было борьбы. В первую очередь проиграли тактически. Связываю это в первую очередь с усталостью. Очень тяжело играть две игры подряд, два дня подряд на высоком уровне. Ну и кроме того, что мы не успевали в защите, все не успевали. Не успевали страховать Мишу Анисимова, не смело. успевали выходить на трехи. Получали 6 очков, получили из-за того, что ребята сбивали игроков, бросающих три очка. То есть такие детские глупые ошибки, которые в принципе нам не свойственны очень много получили из центра своей зоны, хотя договаривались, что главная задача закрыть именно этот плацдарм и заставить бросать издали через руки. При этом естественно, ставя спину. Не получилось. Ну и катастрофа с нападением. Катастрофа. То есть сегодня ни один большой не сыграл. К сожалению, Макс Ившин не попал в свои броски, потом начал бросать уже не свои, но это уже частность. Как бы там ни было, проиграли из-за усталости, проиграли из-за, наверное, чересчур моей веры в наши физические силы. По-прежнему говорю, да, на себя беру на себя. Наверное, надо было играть не в столь активный, не в столь жесткий баскетбол. Может быть, не надо было прессинговать, попытаться сыграть позиционку. Но опять же, если бы до кобы вчера получилось. Хотелось, чтобы сегодня получилось, но не получилось. Никакой трагедии не делаем. Безумно рады, что последняя игра у нас на нашей площадке. А будем готовиться, очень рассчитываю исправить те ошибки, которые были, и закончить серию дома. Я говорю, хорошая победа, в первую очередь, за счет характера, потому что настроились вчера, вчера не всем удачно действовали, сегодня играли лучше в защите, вот, и за счет этого было тяжко и им, и нам, потому что второй день подряд очень тяжело играть, ну, как я сказал, уже проявили характер, выиграли, теперь будем, сейчас чуть отдохнем, будем, нас, завтра уже едем туда, наверное, и будем настраиваться на, на пятую игру, которая будет очень тяжелая, там тяжело всегда играть, но все в наших силах, поэтому... Будем, будем, настраиваться. Ну, во-первых, удалось сегодня все-таки уговорить команду сыграть по-мужски. Это первое. Они не плакали на какие-то там фолы, не фолы. Они работали, они выполняли то, что положено. Активно сегодня сыграл Александр Липовый и Миша Анисимов в свою игру сыграли. Поэтому был командный дух, то, что, что немножко частично отсутствовало вчера. Поэтому будем настраиваться дальше, никто не складывает оружие, будем настраиваться на бой, на войну, конец войны.